Представляем вашему вниманию дровяную отопительно-варочную плиту ведущего сербского производителя МБС. Благодаря своим характеристикам она занимает первое место в своей категории. Отопительно-варочная печь совмещает в себе две функции, благодаря которым вы будете находиться в теплом помещении во время готовки еды или нагрева воды, а большое панорамное стекло позволит вам наблюдать за живым огнем и контролировать его горение. Плита изготовлена из высококачественного чугуна, а кожух печи из эмалированной стали. Она способна отапливать помещение площадью до 200 квадратных метров. Дверцы топки и духовки укомплектованы термостойкой стеклокерамикой, а замок и уплотнительный шнур, проложенный по периметру, обеспечивают их герметичное закрытие. Дверца зольника снабжена регулятором подачи воздуха в топочную камеру. Плита обладает достаточно привлекательным внешним видом, поэтому сможет вписаться практически в любой кухонный интерьер. Более подробно ознакомиться с данной моделью вы можете в нашем интернет-магазине или выставочном зале по адресу город Подольск, Нефтебазовский проезд, дом 4А.